Здравствуйте, Майкл. Очень рада вас видеть. Спасибо, Bonsoir. что нашли еще раз время на интервью. Как ваши дела? Bonjour Mike, je suis content de vous voir en ce jour et que vous acceptiez de faire une nouvelle interview. Comment allez-vous? Bah, très bien, ça fait plaisir. Ça fait plusieurs fois qu'on fait des interviews et qu'on se rencontre comme ça à travers les écrans. Et j'espère qu'on se verra très vite en vrai. Да, все нормально. Я очень рад, что я здесь с тобой. Для меня это тоже очень важно. Мне приятно, что есть мы делаем еще другое интервью. И я надеюсь, что однажды я буду тебя встретить ну, лично. Очень рада это слышать. Итак, первый Allez, вопрос. content. Ранее французский журналист и член Европарламента Рафаэль Глюксман заявил, что Франции необходимо перейти на военную экономику. Как вы думаете, связано ли это с тем, что полностью согласившись с диктатом США, Европа попала в затяжной кризис? Чтобы оправдать экономическое падение, нужно заявить о подготовке к войне с Россией. Alors, le journaliste français et qui est aussi député européen, Raphaël Glucksmann, avait déclaré que la France devait passer à une économie de guerre. Pensez-vous que cela est dû au fait qu'en acceptant pleinement le diktat des États-Unis, l'Europe est entrée dans une crise prolongée? Et qu'est-ce qui justifierait cette préparation à la guerre avec la Russie? Parce qu'il s'agit vraiment de ça. Bon, faut déjà savoir d'où parle Monsieur Glucksmann. Alors, je crois pas qu'il soit journaliste, mais il avait un poste, je crois, de conseiller, de je sais pas quoi exactement. Oui. Alors, надо знать, откуда он, Рафаэль Глюксман. Он думает, что он не журналист, точно. Enfin, il est marié à une journaliste de France Inter. Он женат с журналистом. Voilà. Mais avant sa carrière politique, il était marié avec une femme ukrainienne et il a été aussi conseiller à l'époque de l'ancien président géorgien, le dictateur géorgien, qui était, rappelez-vous, à l'époque de M. Nicolas Sarkozy, en bisbille avec M. Poutine. Alors, он сказал, что он был раньше тоже женат с украинской женщиной. Он тоже сказал, что он был тоже советником экс-президента Грузии. Я думаю, потому что он не сказал, что это Саакаджвили. Да. И вот, поэтому это важно знать, откуда он точно. En fait, voilà, donc il parle aussi d'un certain point de vue. Moi, je pense qu'il parle du point de vue de l'OTAN, hein, parce qu'il est l'homme de l'OTAN au sein du Parti socialiste. Donc forcément, il va vouloir imposer son narratif d'économie de guerre. Это понятно, что он агент НАТО, и этот человек НАТО. Поэтому это ясно, что он будет говорить, это, конечно, для НАТО, и чтобы поддержать ныне НАТО, и, конечно, как все делать, чтобы готовить войну против России, НАТО и России. Voilà, donc forcément, il fait des déclarations en ce sens, mais il n'a pas de poids politique permettant à l'État de rentrer dans une économie de guerre. Il est au Parti socialiste, un parti qui est à l'opposition de l'État. Он сказал, что что он говорит, это просто свое мнение. Он тоже сказал, что он член партии социалистического партии, и что он в оппозиции государства Франции. Поэтому, что он говорит, это не так важно. Alors, je crois que
Emmanuel Macron aussi a peut-être pu prononcer cette phrase. Mais aujourd'hui, l'économie française n'est pas assez solide pour dire voilà, on va rentrer en économie de guerre. Ou alors, c'est peut-être une communication envers sa population pour expliquer pourquoi il y a une crise économique en France et pourquoi on est en récession. Он сказал, что, ну, Эммануэль Макрон тоже сказал это предложение, но он думает, что французская экономия сейчас слабая, не как, она не может сейчас делать такие вещи и быть в военной экономии, потому что сейчас, конечно, экономия Франции, это просто, она слабая очень. Поэтому он думает, что это просто может быть, чтобы объяснить, что вот есть Россия, она атаковала Украину, поэтому у нас есть проблемы, и точно такие проблемы, экономические проблемы, чтобы объяснить для народа, почему вот есть такие проблемы. Конечно, Россия виновата. Et je rappelle enfin que Monsieur Trump, en pleine campagne des primaires aux États-Unis, a annoncé que si l'Europe ne donnait pas plus d'argent à l'OTAN, eh bien, les États-Unis ne défendraient pas la France au cas où, l'Europe, pardon, l'Europe au cas où. Ça signifie en fait que les Européens, en réalité, sur les économies et l'argent qu'ils vont donner, je pense qu'ils sont plus dans la communication qu'autre chose. Он сказал, что vous pouvez répéter, je me suis un peu perdu. Alors, je disais que Donald Trump... Да. Он сказал, что Дональд Трамп недавно сообщил, что сейчас Европейский Союз, Европа, они должны дать больше денег для НАТО. И если нет, США, НАТО, они не будут защищать Европу. Ну, значит, против России. Лидер французской партии «Патриоты» Флориан Филиппа призвал президента Франции Эммануэля Макрона и канцлера ФРГ Олафа Шольца отправиться на фронт на Украине. Сейчас Филиппа постоянно критикует Макрона. Он действительно является лидером оппозиции? Или это та же история, что с Марией Ле Пен? Alors, le chef du parti Les Patriotes, Florian Philippot, a appelé le président français Emmanuel Macron et le chancelier allemand Olaf Scholz à se rendre au front en Ukraine. Depuis longtemps, Philippot critique constamment Macron. Est-il vraiment le chef de l'opposition en France ou est-ce qu'il est finalement un petit peu un personnage comme l'est Marine Le Pen? Alors, bon, je connais bien Florian Philippot. C'est quelqu'un pour qui j'ai de l'amitié et du respect pour ce qu'il fait. Il a été un des rares résistants aux mesures sanitaires. Mais dans l'opposition, il n'est pas très important. Malheureusement, l'opposante numéro 1... Ну, он сказал, что он знает лично Флориан Филиппо, это его друг. Он очень рад, что он был первым, которым, как говорит, например, против, что во Франции они сделали во время коронавируса. Но ему жаль, что он думает, что он не так важен во Франции. Он не так важен. Вот что он думает. L'opposante numéro 1 en France, c'est en effet Madame Le Pen. Et j'ai l'impression que, avec les déclarations du président de son parti, Monsieur Jordan Bardella, a changé de position. Par exemple, en condamnant dorénavant tous les actes russes. Он думает, что номер один оппозиции во Франции это еще до сих пор Марин Ле Пен.
И недавно его как сотрудник, comment c'est le nom du monsieur Bardella? Je me souviens plus. Jordan Bardella. Jordan Bardella. Donc сказал, они сообщили много раз, и такой речь есть сейчас против России. Они сейчас очень давно говорили, что c'est против России, да, как чтобы сказать, что это плохо, что они сделали спецоперация и так далее. Сейчас в Европе и США поднялась истерика по поводу смерти Навального. Скажите, почему западные СМИ молчат по поводу депортации Ассанжа и диверсии на Северном потоке, но так много говорят о смерти Навального? Скажите, почему такая избирательность? Alors en Europe et aux États-Unis, comme c'est l'actualité en ce moment, nous assistons à une vraie hystérie à propos de la mort de Navalny. Ils furent bien sûr bien moins bavards au sujet de Assange et d'autres faits, comme par exemple la destruction du Nord Stream. Qu'en pensez-vous? Je sais aussi qu'il y a un activiste qui est favorable à la Russie, qui était en prison en Ukraine et qui est mort et dont personne n'a parlé. Son nom m'échappe. Gonzalo Lira. Voilà, c'est ça. Malheureusement, il y a un narratif qui fait que il faut charger la barque Poutine, en gros. Voilà. Он сказал, что ему очень жаль, потому что, например, это очень известно, что на Украине в турме СБУ умер Гонзало Лира, и там, конечно, на Западе они ничего не написали или говорили об этом. И он думает, что сейчас им надо атаковать Россию максимально. Поэтому Навальny, для них, это типа оружие. Après, je crois que M. Navalny, comment dire, l'Occident, en fait, sort toujours quelqu'un d'un chapeau et fait croire que c'est l'opposant numéro un à un régime. Bon, ça se passe aujourd'hui avec la Russie, mais ça se passe avec la Chine, avec d'autres pays de par le monde qui ne sont pas des pays occidentaux. Est-ce que ça intéresse les opinions publiques occidentales, M. Navalny? Je crois pas. Je pense qu'aujourd'hui, en France, en Allemagne, en Amérique, il y a des problèmes beaucoup plus importants qui intéressent les gens que M. Navalny. Да, он думает, что, конечно, сейчас и даже давно для США, НАТО, для Запада им надо такие персонажи, как Навальный, даже если они не очень важны в России или все равно где, Китая, везде, они как создают такие куклы, чтобы потом использовать их. Но он сам думает, что везде, особенно во Франции, французы им не очень интересно. У них есть такие проблемы сейчас важнее, что есть такая пропаганда, да, но потом французы им совсем, почти не интересно. Европейская пресса сейчас превратилась в фейк-новости, как и американская, в принципе. Помните фейки об отравлении Скрипалей и так далее? Скажите, есть ли во Франции честные журналисты? La presse européenne s'est maintenant transformée, d'après Faina, en une sorte de gigantesque agence de désinformation. Donc, sa question, c'est, dites-moi, y a-t-il encore en France des journalistes honnêtes ou tout simplement des journalistes? Écoutez, j'essaye de faire ce travail aussi du mieux que je peux, malgré les bâtons dans les roues que l'on nous met. Je vais recevoir par exemple mi-mars un journaliste qui a été octobre-novembre dans le Donbass et qui a filmé aussi Mariupol, qui a filmé toutes ces régions. Et il va montrer comme quoi ces régions se reconstruisent à vitesse grand V, des images qu'on ne montre pas en France.
C'est qui ce journaliste? Il s'appelle Alex Agnan. Хорошо. Сейчас он сказал, что он пытается делать эту работу. Это же очень сложно, потому что, конечно, есть цензура, они стараются тоже создать проблемы для него и не только для него. Но недавно был такой журналист, французский журналист, он был на Донбассе в сентябре и в октябре и снимал, как сейчас перестроят наш Донбасс и так далее везде. Ну, конечно, такие видео, фотографии и так далее, это сложно как показать для французов официально. Но есть еще несколько, конечно. Видите, как США экономически озряет Европу. Все-таки французский бизнес очень пострадал от санкций перед Россией. Не кажется ли вам, что США делают это специально, чтобы потом по дешевке скупить Европу? Alors, à voir comment les États-Unis ravagent économiquement leur propre pays, ainsi que l'Europe, voire jusqu'à la conduire jusqu'à la ruine. On sait aussi comment l'économie française, et pas seulement, est impactée par les sanctions contre la Russie. On peut se poser des questions, et parmi celles-ci, ne serait-ce pas finalement pour les USA un coup qui serait porté volontairement également à l'Europe? Économiquement? Oui. Je veux dire l'Europe, faut se dire les choses, ça fait 20 ans qu'elle est en croissance molle. On ne produit plus rien, on n'a plus d'industrie, hormis l'industrie allemande, mais sinon, nous ne produisons quasiment plus rien. Mais ça, c'est pas du fait de la guerre entre Ukraine et Russie. Je vous laisse traduire. Alors, он думает, что сейчас во Франции, эти проблемы у нас уже очень давно. Этот процесс начал 20 лет назад, и он думает, что это не вопрос война Россия и Украина. Потому что сейчас проблема это, что во Франции заводы закрыли, не работают, мы ничего не сделаем, это все на границе. Есть еще чуть-чуть в Германии, но во Франции это типа пустыня сейчас. И здесь есть проблемы очень давно, ну более 20 лет у нас такие. Alors évidemment, ce qui se passe dans le conflit, on va dire c'est la cerise sur le gâteau, parce que je rappelle aussi qu'avec ce qu'il y a eu avec le Covid, on a rajouté 1000 milliards d'euros de dette rien qu'en France, en l'espace de 6 ou 7 ans. Et mais je pense que vraiment le projet est de ruiner l'Europe. Le projet américain est de ruiner l'Europe. Je pense que c'est vraiment ça. C'est-à-dire que les Américains veulent être les seuls en Occident. Alors, он сказал, что да, конечно, это ясно, что США, они хотят как не уничтожать, но разрушать Европу, чтобы потом они могут как быть одни на Западе, как хозяины. И это понятно, что сейчас США, они хотят давно, это не все только сейчас, ударить Европе. Он тоже сказал, что во время коронавируса Франция, не только Франция, но они тратили типа 1000 миллиардов евро, это долг. И у нас уже такой долг огромный, это был только 2 года. Поэтому все начало тоже раньше, 20 лет назад, потом все эти этапы, коронавирус и сейчас, конечно, санкции против России. Поэтому есть такой длинный процесс, и в конце концов, проект США, конечно, это ударит как Европу. Он думает, что это так. Ужасная ситуация, конечно. Макрон назвал агрессивным поведение России в отношении Европы. Скажите, то, что Франция поставляла оружие еще в период заключения Минских соглашений, являясь при этом гарантом этих самых соглашений, и
представляет его сейчас. Не считается ли это агрессивным поведением Франции? Alors, il n'y a pas très longtemps, et même depuis déjà un moment, Macron a qualifié d'agressif le comportement de la Russie à l'égard de l'Europe, de l'Occident. Cependant, nous voyons bien que la France fournit des armes, des munitions à l'Ukraine pour frapper la Russie. Sans parler du fait, bien sûr, que la France était une des garantes des accords de Minsk en février 2015 et après jusqu'à l'opération spéciale. Ne pensez-vous pas que c'est plutôt un comportement agressif de la France par rapport à la Russie? Écoutez, rappelez-vous les paroles dernièrement de M. Hollande. Les accords de Minsk avaient pour objectif de donner du temps aux Ukrainiens pour se réarmer et être prêts à faire la guerre. Donc, Он сказал, что надо понимать, что президент Олланд он сказал. Значит, что договор Минска это был только дать время для Украины и тоже, чтобы готовить эту войну против России. La République, elle a décidé de se fondre au sein du camp occidental et de tourner le dos à ce qu'on appelait à l'époque la troisième voie gaulliste, c'est-à-dire qui n'était pas pro-américaine et pas à l'époque pro-soviétique, mais c'était la troisième voie de la France. Depuis 2007 et l'arrivée de M. Nicolas Sarkozy et au Quai d'Orsay, c'est-à-dire au ministère des Affaires étrangères des néoconservateurs, eh bien, nous sommes dorénavant une filiale des Américains. Он сказал, что сейчас Франция, как она была раньше, больше нет. Раньше была такая политика, и название это был третья дорога. Значит, что во время де Голля Франция, она могла решить за себя, и это был, конечно, ну, например, США и Россия не важна. Что важно, это была французская дорога. Третья дорога, мы называем эту политику. Но сейчас, конечно, такая Франция больше нет. Это, он думает, что все начало, когда Саркози был, в 2007 году, когда, конечно, он начал этот процесс. Сейчас Франция это просто типа колония США, и она ничего не решает сама, как раньше. И эта дорога больше нет. И Французская республика, вот, это американская колония. Это печально. Какие информационные тренды вы бы выделили в европейских СМИ в преддверии выборов президента Российской Федерации? Отмечается ли негативный информационный фон? Alors, quelles sont les tendances de l'information dans les médias européens occidentaux à la veille de l'élection présidentielle de la Fédération de Russie? Est-ce que les réactions, selon vous, enfin ce qu'on voit dans les médias mainstream, sont toutes négatives ou bon, il y a quand même quelque chose de positif qui en ressort? Vous savez, les médias subventionnés, moi j'appelle les médias subventionnés parce qu'ils touchent l'argent de l'État. Et quand on touche l'argent de l'État, forcément, on n'est pas indépendant. Donc ces médias ne sont plus indépendants. Ils écrivent ce que le système veut voir paraître. Voilà. Donc forcément, ils sont essentiellement négatifs. En France, si vous voulez voir de l'information libre, ce sera essentiellement sur Internet auprès de confrères, quoi. Voilà. Он сказал, что сейчас наши СМИ больше независимы уже очень давно, потому что они получают деньги из государства. Поэтому сказать, что они свободны, это невозможно. Они сейчас пишут, что государство хочет, что они пишут, писать. Они дают это мнение и больше нет. И сейчас во Франции, чтобы получить
альтернативная информация, надо просто копать, бить в интернете, найти людей, как Майк, чтобы получить правильную информацию. Но это понятно, что ну, о выборах в России все негативно, конечно. Но потому что, как он объяснил, государство финансирует эти СМИ. Поэтому вот такой результат плохой есть. Мгм. Какие информационные источники доступны для простых французов и насколько они востребованы? Насколько французская аудитория заинтересована в поиске альтернативной информации? Quelles sont les sources non officielles disponibles selon vous pour le français lambda, le français ordinaire? Et dans quelle mesure le public français demandeur de cette information est-il finalement intéressé par justement ces informations alternatives? Est-ce que vous voyez une progression? Alors, aujourd'hui, pour moi, l'information alternative numéro un, c'est-à-dire très grand public, c'est Twitter. Avec l'arrivée d'Elon Musk, on a pu voir venir une forme de liberté d'informer. Telegram aussi. Allez. Alors, он сказал, что сейчас для него, что важно знать, это для него номер один, чтобы получить ну, правильную информацию, это Twitter. Потому что недавно Илон Маск, как вы знаете, изменил политику, и здесь Twitter для него это как number one, чтобы найти альтернативную информацию. Et Telegram тоже. Je rajouterai au Telegram qui est un excellent vecteur d'information. Mais Telegram a été touché aussi par l'État français, puisque dorénavant, tous les comptes qui sont répertoriés comme étant pro-russes sur Telegram ont été bannis de la plateforme. Но сейчас, конечно, ну, Telegram это, конечно, очень интересно, но недавно государство Франции, они решили создать черный список. Этот список есть все эти группы за Россию, или за Донбасса, или, ну, за мира. Поэтому сейчас использовать эти каналы, это запрещено. Вы не можете как открыть их, но типа тоже агентство ТАСС и так далее. Поэтому сейчас, конечно, Telegram, ну, это сложно. Сталкивались ли вы лично о своей работе с ограничением свободы слова? Alors, avez-vous personnellement fait face à des restrictions de votre liberté d'expression dans votre travail? Ben, notre compte géopolitique profonde sur Telegram, comme le numéro est français, a été restreint par l'État sur Telegram. Alors, faut qu'on ait dorénavant un numéro hors Union européenne, mais voilà, en tout cas, déjà, ça a commencé. Voilà. Alors que nous sommes très généralistes pour le coup, c'est-à-dire parlons d'économie, de je sais pas moi, d'écologie, de politique, mais pas que de la Russie. Hein. C'est une infime part de l'information. Et pourtant, le compte qui avait 25 000 abonnés a été banni, quoi. Сейчас, да, конечно, потому что недавно, как он уже объяснил, в Телеграме они блокировали несколько групп. Один из них это, конечно, группа Майка, Géopolitique Profonde, и ему очень жаль, потому что они не поддерживают точно Россию. Enfin, что я хотел сказать, это они публикуют очень много информации. Все равно экономия, международная политика и так далее, это просто, ну, глобально. Это не как, например, наше агентство. Поэтому они блокировали недавно, ну, эту группу. Поэтому да, сейчас ситуация сложная. И я думаю, что потом надо спросить, что он думает для будущего.
Возможно? Думаю, да. Давайте. Alors, du coup, je vais demander si je peux poser une 11e question. Vas-y. Parce que je pense que c'est intéressant et je trouve la conversation intéressante. C'est comment finalement vous voyez la suite par rapport justement à ces histoires de répression. Est-ce que ça va empirer, vous pensez? Est-ce qu'ils peuvent prolonger longtemps? Et quels résultats finalement? Est-ce qu'ils peuvent arrêter finalement le fleuve qui déboule? Ça va forcément empirer. On voit un différentiel sur ces 4-5 dernières années sur la question de la liberté d'expression en France. Ça, c'est évident. Et une accélération, une accélération sur ces 2 dernières années. Alors, ça va empirer. En fait, peut-être que les élections présidentielles en Amérique de fin d'année, peut-être changeront quelque chose en Europe. Je dis bien seulement en Europe. Enfin, en Europe de l'Ouest. Я спросил, если это будет хуже в будущем. Он сказал, что это видно, что эти 5 лет все будет быстрее. Особенно, 2 года, но до спецоперации до сих пор. Они, конечно, сейчас реагируют очень быстро. И он думает, что это будет еще хуже. Сейчас вопрос свободы во Франции не дать свое мнение, это будет еще хуже и хуже. Это только начало. Ну и напоследок, возможно, какие-то пожелания нашим зрителям? Est-ce que vous avez quelque chose à dire, un mot de la fin pour nos auditeurs? Bah, le mot de la fin, c'est que je félicite d'abord ce que fait Faina. Bravo pour son âge, vraiment c'est très très bien. Et j'attends son prochain bouquin. Voilà, j'attends son prochain bouquin parce que je serais très content de la réinterviewer en retour. Он сказал, что он думает, что ты молодец, особенно потому что ты молодая. Для него он хотел тебе сказать браво, потому что вот это невероятно. И он ждет твою следующую книгу, и он будет очень рад делать твои интервью. Наоборот, это он будет тебе взять интервью, когда эта книга будет. Спасибо большое за хорошие слова и за интервью. Была рада пообщаться. Спасибо большое за перевод, Лорена. Merci pour votre intervention. Merci pour les paroles chaleureuses. Et merci tout court d'être aujourd'hui, ce soir avec nous. Merci à vous. À la prochaine. Спасибо. До встречи.